В Симферопольском аэропорту заблокирован народный депутат Украины Олег Лешко. На данный момент пообщаться с ним не удалось. Так называемые дружинники заблокировали вход. Это журналисты, наоборот. Которые мы лично... надо снимать. Убери, пожалуйста. Находится на улице, пожалуйста.

что них не да? Ребят, вы не комментируете, да? А на каких основаниях тоже не получите да? Получите да? Заявите об этом в регистрации. Представьте, о лесах, находящихся вокруг вас, которых вы Андрей Лозовой, заместитель лидера Радикальной партии Олега Лешко. Сегодня Олег Лешко, как государственный деятель, как кандидат в президенты, прилетел в Крым э, с группой единомышленников, в том числе я имею эту честь. Мы прилетели вышли с аэропорта, группа людей, которые называются самообороны Крыма, заблокировали нас, не выпускают. Вначале держали на улице, потом попросили зайти в вип-зал аэропорта Симферополь. Сейчас Олег Лешко там, его не выпускают, его заблокировали там. Говорят, говорят, вроде бы, как бы им дали указание о том, что Лешка не выпускают, что он персона Нонграда в Крыму. Мы сейчас очень волнуемся, как и вся страна, как и миллионы людей, которые поддерживают позицию Олега Лешко, борца за справедливость, переживают за то, чтобы его не похитили, за состояние его здоровья. Сейчас он полностью заблокирован. Это чудо, что я формировался и имею возможность с вами общаться. У нас нет информации, кто им дал эту команду. Возможно, Константинов, возможно, Аксенов, возможно, другие лидеры сепаратистов. Олег Ляшко сегодня прилетел с миром, чтобы показать, что Украина едина, показать свое уважение ко всем проживающим в Крыму, и к украинцам, и к русским, и к крымско-татарскому народу. И сегодня хотел выступить на митинге крымских татар. Более того, самое главное, проведать наших бойцов в военных, украинских военных частях, поднять боевой дух и пожать руку тем, кто сегодня делает все, чтобы сохранить нашу независимость, делает все, чтобы Украина осталась независимым целостным территориальным государством. Если не выпустят, то что делать? И еще согласовываем план действий. Есть, пока ждете, да? Пока ждем, да. Пока ждем, пробуем найти какую-то возможность, чтобы разблокировать Олега переговоры с охранницей? Да, они отказываются. Отказывается категорически, да. Нет, отказывается категорически выпустить. Они говорят, что у них есть указания. Толком никак не да. Есть еще может какая-то Пока нет никакой. Как только будет на связи. Если они выпустят, что обратно, возможно. Еще рано об этом. Но Олег Лешко очень хотел бы сегодня и в ближайшее время встретиться с крымчанами, поддержать их, поддержать единство Украины. И приехал сюда с миром.